Тема – рекорды животных. Какое животное является самым ядовитым на планете? Правильный ответ – ужасный листолаз. Ужасные листолазы не производят яд в неволе, так как токсин они получают из своего естественного рациона. Какое млекопитающее является самым медленным? Правильный ответ – трехпалый ленивец. Трехпалые ленивцы спят до 20 часов в сутки. Какое животное осуществляет самый длинный миграционный маршрут? Правильный ответ – полярная крачка. Полярная крачка мигрирует между Арктикой и Антарктидой. Больше вопросов в телеграм-канале IQ Gym.